Що ж, друзі, команда розібрала свого завтрашнього суперника. Доповідь зробив Артем Старгородський. Всі дуже уважно слухали. І ось зараз кілька слів для Ігоря Наконечного, начальника команди, як він сам себе називає. Ігор, ну що ти відчуваєш, як то кажуть, є якась чуєчка, що завтра на колесі в ковалівці, я так розумію, один із ключових поєдинків для нашої команди. Що очікуєш? Я к начальной команды подчикаю, конечно же, победы. Но две команды готовятся очень серьезно, потому что ответственные два матча перед нами, перед соперником. И я считаю, что к такому к такому событию все отнесутся очень серьезно. И ошибки каждого могут привести к поражению и дальше не пройти в следующую стадию. Конечно, настанет и... Я не считаю это постани би, есть еще, есть еще ответный матч дома у нашего соперника, но у себя дома мы должны выжить максимум, что нужно. Знаете как, я считаю, что не на все матчи мы настроились так, как нужно. Мы могли спокойно выйти без проблем с группы с первого места, чтобы ну, там не было каких-то шансов у наших соперников с нами бороться за первое место. Где-то, я думаю, что мы не оценили соперника, где-то чуть-чуть не доиграли. За нашими ветеранами я считаю, что каждому молодому бы игроку играть, как сейчас у нас играют наши ребята в нашей команде, которые постарше. Такие как Шепчук, Басов, Погорелый эти все пацаны, они отдаются на, не на 100%, а на 101%. Что на тренировке, что в игре, что за полем, в раздевалке. За, за, такими пацанами будущее, и нашей молодежи нужно смотреть, учиться, как дальше, чтобы за ними смотрели их молодежь. Дмитрий Дыныч, я что могу и своему другу? Самое главное победы, здоровья, удачи. А команда наша тоже сделает результат и постараемся, что он еще это был не последний трофей в его жизни.